Вітаємо всіх з вами телеканал Жовта Річка. 11 вересня минає 100 днів з того моменту, як в нашому місті почав працювати новий міський голова Василь Тарасенко. З цієї нагоди міський голова провів велику прес-конференцію за участі всіх жовтоводських ЗМІ, де звітував перед народом про те, що вже встиг зробити, і про плани на майбутнє. Наш телеканал протягом тижня кожного дня транслюватиме для вас частини прес-конференції за окремими темами. Наверное, каждый политик может говорить, що ми живемо в нелегкое время. В принципе, я теж можу сказати і подтвердить ці слова, що да, действительно, да, действительно на сегодняшний день мы живем в очень нелегкое время. А образно говоря, в принципе. происходят военные действия. И, скажем так, за 23 года независимости Украины ну, не было у нас еще такой сложной ситуации, которая на сегодняшний день мы имеем. В принципе, скажем так, каждый мэр, предшественник мой, каждый мэр города может тоже сказать, что они тоже сказать, жили в определенное значит, время, тоже в каждом были определенные сложности, значит, разные этапы времени, то же самое. Но все-таки такого тяжелого времени, как сейчас, на сегодняшний день, скажем так, не было за 23 года независимости Украины. Значит, ну я хотел бы, скажем так, сказать о том, чтобы желтоводцы об этом помнили и, скажем так, понимали, что существенно существенно отличаются, значит, те времена вот этих от этого времени, в котором мы сейчас находимся. Ну, в частности, значит, давайте по по шагам. значит, ну, пер, первый шаг это, естественно, значит, можно как его озвучить, скажем так, время выбрало нас. это, значит, на сегодняшний день АТО. Это на сегодняшний день то, что у нас в стране идет война, значит, на сегодняшний день у нас гибнут наши люди, значит, и что можно сказать именно конкретно за желтые воды. Значит, на сегодняшний день у нас в АТО участвует 109 желтоводцев. Значит, слава богу, на сегодняшний день, значит, у нас все, скажем так, живы и практически все здоровы. Значит, у нас два человека было, получили ранение, но, скажем так, все люди живы и здоровы. И один человек находится в плену, но я думаю, в ближайшее время значит, он появится у нас. Я фамилии называть не буду в целях этики, значит, но я думаю, что в ближайшее время человек из плена будет в желтых водах и все будет хорошо. Но... Как вы знаете, значит, у нас есть организация Афган, при которой мы организовали значит, сбор средств для пожертв, значит, сбор для участников АТО, значит, собирали немалые деньги. Значит, частные предприятия и пересылали там, значит, суммы были 200 и 300 тысяч, значит, закупали бронежилеты, закупали терловые каски значит, тепловизоры, это, точнее, скажем так, дебинокли ночного видения, значит, это все, так сказать, приобреталось. Скажем так, Желтоводцы, вот Восточный горный ободитель комбинат, значит, не на заработную плату перечислил э, на нужды, значит, а то, э, допустим, исполнительный комитет, ну, другие предприятия города, многие-многие, значит, э, жители города, одни остались равнодушными, значит, к этому тоже самое перечисляли деньги. И... Э, как вы знаете, проводили мы, значит, наш день города, но он был направлен, сказать, не как увеселительное мероприятие, значит, он был направлен на поддержку наших военнослужащих, участвующих в АТО. И мы собрали, значит, в субботу 30 числа, мы собрали 2,5 тысячи, которые были, гривен, которые были переданы, значит, Ищенку, нашему руководителю организации Афган. Кроме того, значит... Что еще делается в Желтых водах? Ну, создана кордитина рада, так называемая, значит, волонтеров. Э, находится комната 115 значит, в здании исполкома, где сидят э, наши волонтеры и занимаются, скажем так, проблемами семей э, военнослужащих, участвующих в АТО. Значит, э, э, занимается, значит, сбором. Э, всевозможных там медикаментов, лекарств, продуктов питания, сказать, это неоднократно значит, проводились, проводились эти акции в наших торговых центрах, наша сказать, молодежь занималась этим сбором, то есть максимально, что могли, помогали, значит, и помогают наши армии. Кроме этого, на базе предприятия «Темп Электрон» Значит, на сегодняшний день то есть мы уже отремонтировали два БТРа и отдали их в воинскую часть города Криворога. Значит, сейчас у нас ремонтируется один БТР и одна та самая, боевая разведывательная машина Десанта Бардем. Она на гусеничном году ремонтируется на заводе Электрон. Я думаю, в ближайшее время мы ее отремонтируем. А также э, достигнута договоренность. У нас есть скорая помощь в МСЧ «Шевроле». Э, автомобиль, значит, до, до, достигнута договоренность. Мы ее забираем, ремонтируем и то же самое отправляем в крыворох воинскую часть, ну, совместно, наверное, с этой техникой мы отправим. Э, ну, кроме того, значит, кроме того, если так обратить по действиям в городе. То есть мы, я собирал неоднократно совещание. То есть на сегодняшний день мы обследовали и просмотрели все наши укрытия, которые есть в городе Желтой Воды. Потому что, в принципе, скажем, со времен Советского Союза никто этим вопросом не занимался вообще. То есть какие-то укрытия соответствуют требованиям, какие-то не соответствуют. То есть на сегодняшний день... ПЖРО, допустим, просмотрела все максимальные подвалы и очищает те, которые у нас есть и деланы. Значит, предприятие Восточный горно-ободительный комбинат, сказать, у них положение очень хорошее, значит, просмотрели все укрытия, значит, предприятие «Восток Руда», значит, предприятие мед, «Медсанчасть» наша. То есть, в принципе, отработано все четко у них, просмотрено. Значит, кстати, благобежище, те, которые, скажем, у нас на заводе «Электрон», то же самое, значит, подготовленный есть свет, значит, там есть некий запас там, питьевой воды, ну, будем говорить так, не дай бог, конечно, на случай чего, значит, практически у нас все готово буквально значит до пятницы отрабатывают то есть я дал задание значит сотрудники отрабатывают вариант эвакуации допустим там дітей со школ дет садиков з предприятий жителей города будут расписаны все маршруты движения будут значит будет сказать, доведено, допустим, до начальника ЖЭКа, отвечает за вот этот, вот этот, вот этот дом, значит, ключи от, допустим, там подвала такого-то дома находятся у начальника ЖЭКа, и находятся, допустим, у директора какой-то там определенной школы. То есть в случае, не дай бог, активных действий, значит, директор школы, имеющий ключ от, скажем так, от укрытия, то есть выводить туда сказать, детей из школы и так далее то подобное. Этим вопросом мы занимаемся. Значит, и заключительное совещание у нас будет в понедельник, во второй половине дня, когда сказать, мы уже окончательно все значит, утвердим, и потом будет доведено до граждан города, будет доведено сказать, до руководителей предприятий, до, до руководителей школ-садиков, куда в случае чего двигаться, что делать, куда укрываться и так далее. И тому подобное. Завтра в цей же час дивіться другу частину звіту робота міської влади по наведенню правопорядку в місті Жовті води. Далі до вашої уваги даджест новин.